Народ, всем привет! Извините за антураж, за грязные коврики. Сейчас у себя на стройке и решил снять такое спонтанное видео, потому что был спонтанный небольшой ремонт. Хочу вот его показать, поделиться. Значит, автолог Renault Megane 3. Значит, педаль газа, как вы видите, она электронная. То есть там сверху идут проводочки, надеюсь, вот видно, да? Вот сейчас по центру экрана проводочки. Сама педалька пластиковая. И у меня она начала залипать. Очень неприятный эффект. Не знаю почему, но начала залипать. В общем, решил я разобраться с этой проблемой и сделать ремонт. Устранить, вернее, эту проблему. Ремонт простой. Я взял и, надеюсь, будет видно, вот в это место напшикал, сначала помыл это все дело керосином, потом попшикал консистентной смазкой в аэрозольном баллончике. Ну и вроде как все хорошо. Только педаль начала ужасно скрипеть. Вот сейчас фонариком специально подсвечу, чтобы было видно и понятно. Значит, начала она ужасно скрипеть. Я пшикал. Вот видите, даже он сверху. Аж насрал, извиняюсь за выражение, но будем говорить так, как есть. А ничего не происходит. Педаль ужасно скрипит и нажимается рывками. То она у меня залипала, а это начало нажиматься рывками. В общем, как решил я эту проблему? На самом деле решение очень простое. И ремонт самый простой, банальный и простой. Значит, необходимо нажать на педаль. Вот сейчас я нажму. Вот видите, смазка светленькая, да? Видно ее. Светлая смазка. На самом деле трубочку необходимо взять консистентную смазку в баллоне. Консистентную, я имею в виду аналог литола. То есть не силиконовая или керосиновая смазка типа ВДшки, которая попала и все. А которая оставляет, так называемый сухой остаток. Надеюсь, вы меня поняли. То есть бывают медные справки, медные смазки, графитовые в баллончиках. У меня какая-то была, не знаю, была консистентная какая-то. Значит, нажимаем педаль, вставляем вот в это вот место, где я кончиком сейчас этой палочки, да, вставляем туда трубочку. И запшикиваем. И все. Пару раз нажимаем. И как видите, педаль у меня не скрипит. Все хорошо. Это в принципе все, что я хотел показать. Надеюсь, мое видео было полезным. Если у вас будет скрипеть педаль или залипать, знаете, вот такое вот есть решение. И сейчас за кадром, наверное, возьму тряпочки, да хорошенько все повытираю, чтобы не было снаружи этой смазки, вот этой вот всей ненужной. И потом сниму, как я уже вытер. Ну что, народ, обезжирил, у меня всегда с собой вожу какую-нибудь химию автомобильную. Купил обезжирочку для тормозов, как раз она и пригодилась. В общем, использовал ее. Так вот я это все дело почистил, видите, побелело аж. Вытер излишки. Излишки туда в механизм решил не лезть. Вот. Можно еще вытереть. Оп. Вот и все. Ремонт или профилактика. Называйте как хотите. Сейчас я еще в одном месте протру. Все. Окончены. Всем спасибо за внимание. Если вам понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. До свидания и до новых встреч.